героев железнодорожных. Спасибо, Олечка, я не знаю, как, прям мне такой пиетет. Я поздравляю тебя, дорогая, с днем рождения. Но стихи у меня такие не очень подходящие к датам, но почитаю новое. Как-то я не очень люблю читать старое. Стихотворение называется «Висмут Дикого Запада». Мой висмут чудно фиолетов, и небоскребно кристалличен. И много лета, костец с него вполне приличен. Ложится в руку осторожно, сочася в кровь, вплетаясь в жилы. Мы словно сотни лет прожили, творя потоки дел острожных. И мой скелет немного висмут. Мир — Дикий Запад. Я программа. И по сюжету плачет мама. И провода искрят и виснут.